Здравствуйте, мои дорогие друзья! Мы вас приветствуем в нашем чудесном каминном зале. За спиной у нас уже разгорелся камин, и мы с удовольствием решили даже потушить передние свечи, для того, чтобы они не сбивали нам картинку. Почему? Потому что в этой картинке сейчас опять будут чудеса. А чудеса у нас будут, потому что у нас в гостях опять Лидочка Дикая. Здравствуйте, моя дорогая! Я очень рада, что вы нас не забываете. С чем вы у нас сегодня? Я сегодня пришла с переработкой вторсырья. Ну, как видите. Старое забытое понятие. Сейчас оно звучит по-другому. Сейчас это рециклинг, это вторая, третья и какая-то еще жизнь. Вторсырье, конечно, Да. оно звучит грустно. Да, но куда денешься? Но рециклинг звучит очень даже... Да, чего? загадочно Да. почти. Вот. Дело в том, что меня спрашивают, что можно сделать из того, что есть под руками. Вот я сейчас покажу, что можно А сделать. я только замечу, что у нас предновогодняя уже начинается такая легкая дрожь предновогодняя. Да, это уже подготовка начинается. Дело в том, что все вовремя, поверьте, потому что при всей легкости, казалось бы, сюда нужно будет вложить уйму терпения и времени. Потому что вот это, вот я сейчас вот так покажу. А в прошлом году были замечательные красного цвета фонарики. Я о них вспомнила, потому что они были похожей формы. Да, потому что Не говорите, что они были с того же материала. Говорю, источник происхождения один и тот же. Да вы что? Да, значит, вот они, только краска разная, ну и, естественно, все остальное. И узоры, там совсем другое было Ну, оформление. да. Да, интересно. Но вот это из, сейчас покажу из чего. И точно так же вот это. Я вам помогу. Вот эти грибочки, Смотрите, какие они красивые. сейчас, чтобы они не качались так сильно, тут еще листики у них. Да, мешать не будем. Вот. Грибочек очень симпатичный, кстати. И Вот. такой плотненький, кажется. Да, вот такие вот грибочки, Очень симпатично. которые тоже сделаны из Ну, такое вот нежное. этого. Ага, из лоточков, яиц, от яиц. Да, это всем известные лотки от яиц, которые можно купить, я имею в виду, яйца можно купить в любом супермаркете, а судьба вот этих лотков разнообразная. Кто-то берет их, я вам даже скажу, на что когда-то брали. Цветы делали, Не только. шляпки. Шумоизоляцию. Да вы что? Это вообще, я вам хочу сказать, что это прекрасная шумоизоляция. Музыканты, берите себе на заметку. Не знаю. Да? Да, потому что там, где нужно было сделать шумоизоляцию, эти же лотки раньше так не достать было. Они все рециклингом, они все отправлялись назад на фабрику, и на фабрике туда опять загружались яйца, то есть это все отправлялось. Это потом начали разбазаривать добро. И поэтому, кому нужно было сделать звукоизоляцию, у кого-то какие-то ниши были. Во-первых, тепло, термоизоляция. Потому что тут воздух. Оно же, вы любую нишу можете этим обшить, и у вас воздух не будет проникать. Вы не были инженером? Откуда, Откуда вы недавно, знаете? откуда вы знаете? Действительно. Ну, да-да-да. Значит, работала в ней, работала. И у нас, Как кстати, сквозит, да? Да, и у нас там делали тоже, значит, себе там, кому нужно было, делали звукоизоляцию. Вот, поэтому вот это вот великолепная вещь, особенно если в два слоя вот сложить один в один и заделать. Очень хорошая звукоизоляция. Чудесно, надо будет это, кстати, Термоизоляция напомнить неплохая. людям. Да, клееночкой. Хотя оно дышит, его можно и так использовать.
Но у нас сейчас стоит задача какая? У нас стоит задача, меня спрашивают, ну, из чего? Вот это вот как? Да, особенно ножка. Ну Да. ладно, это вы нам уже открыли тайну. Не всю. Не все. Не всю. Боже. Сейчас только начинаются самые Настоящая тайны. женщина. Сейчас самые тайны начинаются. Мы же о чем заговорили сейчас? О вторсырье. Мгм. Итак, ножки. Значит, когда у меня стояла задача сделать ножки, я же тоже не из интернета это взяла, вот поверьте. У меня многие вещи, я как-то путем научного тыка сама до этого дохожу, до чего-то. Мгм. Что-то, говорю сразу честно, могу подсмотреть, ну, чтобы время сэкономить. А что-то я ищу сама. Тем более, я вам скажу, что я ищу сама. Я когда захожу в интернет, я смотрю инструменты у умельцев, Ой. мастерские, а потом я же еще смотрю краски, а ребята, девочки там изощряются, там акрил, там то, там это. Я так посмотрела, ну, во-первых, оно стоит денег. А во-вторых, если у меня что-то в доме тоже есть, почему я не могу использовать, скажите? Логично. Итак, да, и я сейчас буду вам выдавать тайны. Значит, ножки. Это Но это же не сигареты. Это вот такие шпажки. Ну, кто что. Они есть толще, есть тоньше. Я не стала, у меня, поверьте, есть и толстые, но я взяла вот такие, и я нарезаю 3 штуки из одной палочки. Я нарезаю 3 штуки. Вот. Мы не ищем легких путей. А зачем, если это гарантировано качество? Мне не нужно искать в данном случае легких путей. Значит, смотрите, что происходит у нас. Я сейчас расскажу. Ну, я тут чуть-чуть ошиблась, но ничего. Это не страшно. Ну, желательно на 3 равных части разделить. Вот это вот бумага. Но это двойная, она двухслойная. Сейчас я объясню. Удивительно. Вот я просто сейчас не зря режу, покажу. Смотрите, получается, что вот разрезан лист на 4 части, да, половинка. Но она еще в своем, внутри себя, она еще раз разделяется на 2 слоя. Но это салфеточки. Да. Так, другими словами. Да. А то будете искать такую бумагу многослойную, долго Нет, будете люди искать. знают, люди знают. Ага. Туалетная бумага прекрасно подходит, Ага, особенно тоже привычная. подходит, да? Ну а как? Мгм. Теперь мы разрезаем еще раз. Сейчас я быстренько нам еще возьму ладонь. Угу. Дрова у нас. У меня, конечно, сейчас с собой клея нет, но у меня сейчас, мне сейчас главное показать принцип. Да-да-да. А принцип следующий. Вот мы берем эти палочки. Теперь приготовьтесь, Рита. Вы скажете, Да. чтобы меня покрасили. Боже моечки. Клянусь. Вот вы взяли вот этот кусочек. Помазали его предварительно клеем ПВА. Уже интересно. Берем самый бюджетный клей ПВА, самый, но в этой бутылочке у вас... В канцтоварах, да? на Но один, лучше, да. вы знаете, бюджетный Ну, я брать беру. на строительном рынке, ведром. Я беру коробочки, Да. ведерочки. И потом вы вот так вот Я почти угадала, я пошутила, но отмеряете. Нет, ну почему? удачно. Да. И начинаем. А вот это все уже слегка промазано клеем, условно. И вот мы берем раз, свернули. Угу. 2 свернули. Хотите потолще, это будет больше. Свернули. Но пока мы сворачиваем, одну сторону мы подворачиваем. Одну. Вторую нет.
Надо вторая камера, чтобы сверху все это видеть. Вот. Мгм. И вот так вот. Вот у нас получается вот такая ножка. Это все еще ПВА, потом слегка кисточкой вы подмахиваете и откладываем сушиться. А вот тут у нас получается свободный кончик, Мгм. без палочек. Мгм. Потому что потом, когда у нас все это дело высохнет, мы возьмем еще парочку вот таких вот листиков, уже половинка от этого. Мажем ПВА, еще раз прокатываем. Долгий путь. А я предупредила. Все путем научного тыка. И вот у нас получается, второй раз оно сохнет за раз. Если вы начнете клеить, оно у вас разлезется. Я предупреждаю сразу. Вот. И вот у вас получается вот такая красота. Вот это у вас получится ножка. Когда оно высохнет, будет все очень красиво смотреться. Но сначала вы, конечно, когда она начнет прилипать к рукам, вы начнете вспоминать меня не следующее слово. Боже. 0,48. Но мы вынуждены за звоночек убрать. Сейчас, секундочку, вы извините, буквально ненадолго мы прервемся. Я просто выключу звук на будущее, вот так, и возвращаемся к нашей фазе. Да. Все. Угу. Итак, это еще не все тайны, поверьте мне. После этого, когда оно у вас вот так оно застынет, будет весьма приличного качества. Угу. Потом вы берете ПВА. Ну, я взяла здесь еще немножечко сатен гипса налевки финишного. Размешала его с ПВА. Я вообще люблю сатен гипс. И много чего с ним делаю. Вот, с ПВА размешала, немножко водички, кисточку, и вот это все красится. И опять сохнет. Угу. Потом берется клеевой пистолет. И вот это все тут Ну, наносится вот наконец-то. эти... Я уже думала, не дождусь я пистолета. Вот. Я приду в следующий раз с пистолетом. Боже, как красиво. Вот. И наносится вот это все на ножку, клей. И тоже сохнет. Как мы крепим шляпку? Ножку к шляпке. Вот тут то, что у нас осталось, вот это вот. Мне надо снять ролик, честно говорю, что это я показываю. Давайте сделаем это. Вот, потому что вот тут у нас остается бумага уже проклеенная ПВА, она вот так надрезается. На 3 части. На 4 раскрывается вот так, она же на ПВА уже держится, Угу. и вставляется в шляпку. Но Ну, меня спрашивают, а за что вы подвешиваете? да, действительно. Здесь же тоже? Вы сначала, наверное, подвешиваете, а потом вставляете. Да. Но посмотрите, Вот, вы же логично. видите, здесь же тоже дважды. Кстати, да. Здесь дважды. Боже, я бы сделала все намного проще. Но мне надо для этого была бы большая длинная иголка, такая, знаете, Ничего цыганская. Она бы подобного. Вы прошла с одного берете, края в другой. Вы берете сгоревшую свечу таблетку Зачем? и вынимаете отсюда вот эту штуку. Боже моечки, зачем? Вот эту. Таблеточку. Нет, вот это вот на что у нас крепится штиль. Так вот это идеальное крепление для елочных игрушек, которые вы делаете лично. Ой, и где вы были раньше, когда мы столько выбросили? Мы бы вам дали столько материала. Из этого тоже я делаю, но у меня сейчас нету с собой, поэтому я потом, принесу и покажу, что из этого. На скорую руку оно вообще вот так обрезается или вставляется одно в другое, протыкается иглой и вешается целая гирлянда из них. Вообще тут проблем нет. Rебята, мы сегодня вам просто приоткрыли маленькую тайну тех замечательных мастер-классов, которые проводит Лидия Дикая. И, конечно же, вот это покрытие сверху, если она мне сейчас Я скажет... сейчас расскажу. Ага, это Так еще не я все. сейчас- Я думала, что мы уже перейдем к чаепитию. Не, И подождите. не все так быстро. Вот мы берем канцелярский ножик.
И вот мы вырезаем. Тут же есть две стороны Рита. Вот это же надо было взять и не взять клей, а? Вот взять пистолет бы. И сейчас бы мы этим пистолетом ну, все. снимем просто Как один. бы мы повозились с этим? Все, у нас следующий Значит, ролик у нас уже мы будет берем полностью. Вот мы берем и вырезаем. Ну, наши люди это, конечно, не увидят со стороны сейчас. Да, я вас умоляю. Мы сделаем отдельный ролик, где будем снимать все вам вид сверху. Пока вы будете видеть так, результативность. А пока Лидушка делает свою серьезную работу, я немножко, извините, пальцем задела, видимо, эфир. 1 секунда. Да, главное, чтобы этот не исчез звук. У нас все бывает. Я только скажу, что то, что раньше выбрасывалось и засоряло, так сказать, нашу среду, сейчас многие люди стали использовать действительно с толком. Пошли в ход и пластиковые бутылки, и какие-то целлофановые обрывки пакетиков. Замечательно, вот как вы видите, чудесно Лидия делает интересные вещи из лоточков яиц. А Влада Дизик у нас из этих лоточков однажды даже сделала нам всем такие шляпки, интересные наряды. И да, и с этой коллекцией она у нас буквально дебютировала на нашем проекте Ava Eco Art. Показала нам первые, так сказать, она была первой ласточкой в этом направлении. Невероятно интересно все это было. Да. Мы побесились от души, взрослые люди, но побесились, не побесились, как в том анекдоте. Наша прекрасная одесситка Влада Дизик поехала в Европу и покорила их всех наповал. И мы с удовольствием теперь печатаем в нашем одесском альманахе ее путевые заметки. Вот. Потому что Влада у нас не только занимается вот этим всем волшебством, но и оказалось очень-очень хорошо излагает свои мысли. И она их так хорошо излагает, что мы с удовольствием этими мыслями делимся на страницах нашего одесского альманаха. Так что ищите нашу группу в Фейсбуке, убедитесь, я не обманываю. А теперь наша замечательная Лидушка. Ну вот. Вот теперь мы берем вот эту вот пымпочку и вставляем внутрь. Все. Она имеет острый край какой-то, нет? Но она же имеет вот это. А, для фитилька. Вот. Да, да. Вот она имеет выступ. Готовый. С дырочкой. Но я еще обычно, конечно, страхуюсь клеевым пистолетом. Я сюда немножко клея наношу. Да, я тоже подумала об этом. Да, и вот так вставляю. И шляпка готова. И внутри есть крепление, которое потом мы можем вдеть все, что хотим. Вот. Но я обычно вдеваю как? Вот это как мне было спрятать? Тут же, посмотрите, тут вы думаете вот так? Нет. Тут выведенные проволочки закрученные. Потому что у меня бы не было... Но я через вот это выводила сюда этот пин, обычный пин для бижутерии, и закручивала уже. Вот здесь. я только подумала, что модная кошка вам будет в помощь, потому что там есть фурнитура для изготовления сережек, там чего-то, чего-то. Да. Вот можно эту фурнитуру спокойно использовать и в таких чудесных украшениях для елки. Да, а вот это сюда, когда вы вдеваете, вот тут же у меня спрятан узелок, узелка же нет, у меня узелок внутри. И вот после этого сюда уже вставляется вот это наклей пистолетный. Так. Вставляется вот так вот ножка. И все готово. Ну, относительно. Потому что вот, все, вот оно. Но оно все требует укрепления, потому что это очень мягкая структура. А вы видите, что у нас она достаточно жесткая. Опять-таки в помощь ПВА с финишной шпаклевкой. И это первый слой. Когда оно уже собрано, оно еще раз потом все промазывается. Я про финишную шпаклевку, вы знаете, даже предположить бы не могла даже. Ну вот вы выдумщица. Выдумщица, да. Вот я не один раз уже этим пользуюсь, она хорошо работает. Мне сегодня Олечка Лесовикова принесла голубую глину,
Что вы думаете? Лидочка и об этом знает в материале. Я была просто поражена. Более того, она даже рассказала историю голубой глины. А расскажите вот еще раз, вот кто Так ее привозил, мы для без чего? глины, сейчас мы ее потом сюда поставим. Да, да. Вот. Вот, то есть, в принципе, ну, не считая того, что все это покрывается еще пару раз краской и ПВА с колером. Колер, кстати говоря, вы можете взять проще всего. Вы покупаете там, где краски, есть баночки с колером. Это колер, который добавляется в краску. Там, Когда вы хотите. красите стены, добавляется цветовая гамма. Да, Белую бутылочка. краску обычно это делают для вас строители. Но если вы возьмете на себя такую функцию, Такую и, смелость. да, и немножечко в процесс сами вмешаетесь для своих Да. нужд, вы можете таки это использовать. Потому что колер и сам по себе красит прекрасно, он достаточно бюджетный. Главное в этом деле вот что. Вы можете любую краску, акриловую, Гуашь. гуашь, вы можете, допустим, любую основу вы можете подсветить вот этим колером, любым. Там набор. А как-то оно у вас Окно. переливается всеми Я сейчас разными. расскажу, Это же не может быть, Нет, чтобы просто нет. краска. Дело в том, что вот этот колер, он даже сам по себе застывает, достаточно разных цветов, то есть вы можете сделать любую градацию цветовую, абсолютно. Вы можете ее смешать с ПВА, у вас будет очень интересная... Ну, а сверкающая основа это А что? сверкающая основа – это блестки на ПВА. Как все просто. Да, здесь блестки на ПВА, а потом это уже металлизированная краска. Вот это металлизированная краска. Здесь... Это акрил? Это не акрил, я не знаю, как она называется, она так металлика она и называется. Вот. И там вы ее же тоже разводите как хотите, потому что вот этот колер вы можете ее с металликой... Но это очень трудоемко, я вам скажу. Вот Да. даже рассказать долго. Я Да. не знаю, как вы сможете уложиться в мастер-класс. Наверное, одна будет вот такая вот элемент. Один элемент на один мастер-класс. Да, да, грибочек это, допустим, и то мы его сюда один раз не снимем, потому что он пока высохнет. Мгм. То есть это будет... А вот это еще более трудоемкая история. Я Ну, вы сразу сейчас напугаете предупреждаю. всех. Да, да. Потому что опять вырезается, зигзагом вырезаются лотки. Но я сюда сразу вклеила вот эти вот от свечей таблеток вставки с двух сторон. Сразу вывела пин и закрутила. А потом я склеила клеевым пистолетом. Я сначала по швам подогнала и склеила. Это, знаете, из серии дорогих игрушек. Да, да. Когда-то был такой магазинчик типа Валенсии. И я очень любила там покупать дорогие игрушки. Когда-то была такая возможность. И вы знаете, я сейчас смотрю на вот эту игрушку и понимаю, что это как раз из серии тех игрушек. Но это игрушки, которые, да, это индивидуальные. Он при всем при том, что вырезалось из одного, они все разные. Как вы не хотите. Не старайтесь, да. Да, но кроме того, что вот так, оно еще дважды покрыто папье-маше салфетками на ПВА. Оно заклеивается. Почти декупаж делали. Оно какой-то. заклеивается сначала клеевым пистолетом, но эти все швы видны и так. И вот эта поверхность, она же тоже корявенькая весьма. Я думала, вы специально ее придавали. Это такой Ну, оно корявенького вот стиля. оно же вот оно. Ага. Оно вот такое. Но кроме этого, значит, дважды проклеивается, чтобы оно держало форму, чтобы оно не разошлось нигде. Ну, можно, в принципе, его сначала склеить, Я вот потом все-таки поближе попытаюсь еще раз поставить, ПВА взять. поставить эфир, потому что очень интересные эти все штучки. Вот. Очень хочется, чтобы вы их видели. Да, а потом еще дважды проклеивается папье-маше на ПВА. Проклеивается еще дважды салфетки Вот замечательно. поверху. просто. Тут видно даже немножко узор. И с салфетками я каждый раз экспериментирую, подыскиваю что-то. Давайте мы будем показывать. Вот. Вот, потому что вы рассказываете, а я показываю вот так. Да, А потом моя она- мамочка обычно показывала, так показывает, как Лидочка вот на долгие годы. Лидочка показывает, как моя мама. Вот она вертит во все стороны, человек не может рассмотреть. А так, видите, можно рассмотреть игрушку в
в полной мере. Вот. Кроме этого, Да, конечно, такие интересные, можно поделиться такими интересными. потом оно тонируется, потом еще раз ПВА с блестками. Красиво, правда? Да, Вообще, вот, потом вот скажите, как красится. хорошо играть немножко вот так вот в детство. Да. С нами в детстве, я вам скажу, в советское время, то страшное, плохое советское время, в детских садиках перед новогодними праздниками воспитатели нас собирали, давали нам красивые такие цветные разные кусочки бумаги, мы вырезали из них, боже, что мы только не вырезали, и флажочки, это самое простое было, Да. и какие-то гирляндочки, и какие-то фонарики, и все это висело у нас, труды наши висели вот буквально гирляндами с одной стороны Да. в другую. Да. Вот каждый флажок, и мы так гордились, что мы украшаем сами зал, а потом мы украшали сами елочку. И причем, если сейчас Лидушка нам показала вот такие волшебства с лоточком яиц, то нам давали возможность и учили нас самими яйцами. Маленькой иголочкой протыкалась яичечко. Воспитательница показывала, что надо, так сказать, выпить, да. выпить этот желточек и белочек, то, что мы фу-фу-фу не хотели. Поэтому мы делали большие дырочки, сразу вот большую дырочку, и так это все это выливалось радостно. А мы уже потом на этом скорлупке рисовали мордочки, а сверху нам учитель-воспитатель приклеивала именно вот такую вот головочку, как-то шапочку на это яичечко, и у нас вот были такие замечательные смешные мордашки. Да. Они легкие, волшебные такие вот, разные-разные. От Пьеро до Буратино. Буратино мы делали специальный носик, тоже подклеивали все. И вот очень приятно осталось в памяти. А вот такие вещи, я даже думала, что это из, пенопласта. Я даже не представила, что это из лоточка яиц. Вот из пенопласта мы иногда тоже вырезали так. Вот видите, как детство возвращается иногда в старость. Да. Я уже, так сказать, гордо говорю о старости, потому что в следующем году мне 60, а я все еще играюсь вот в такие игрушечки великие. Это счастье. Да. Это счастье, что вы можете тренировать мелкую моторику таким образом. Более того, мы так и написали, что для детей от 7 до 70. Да. Ну, да. как бы. Потому Вот, это что все про нас. это требует усидчивости, это требует терпения. Но, тем не менее, оно вознаграждается вполне вот такими вот нестандартными игрушками. Да, можно делать многое, можно вырезать, можно делать домики с такими вот крышами острыми, можно делать гномиков с остроконечными шапочками, потому что переворачивается вот таким вот образом. Да, вот так вот можно вырезать. Можно вырезать. Кстати, точно. Да, вот оно вырезается вот так вот. Я помню, кто-то И мне показывал получается, розы. И такие цветы невероятные. Я была Цветы поражена. тоже. Оно вырезается с этой стороны. Мы можем потом сделать как-нибудь. Чудесно. Оно вырезается, конечно, вырезается, либо лепестки вырезаются. Вырезается вот так цветок, сюда. То есть вариантов много. А смотрите, как интересно, здесь еще листик, видите? То есть можно в том же магазине фурнитуры, иногда бывает, да, такое? Да, вот листики, да. где вы берете? Ну, это из старых запасов. А вообще иногда рассыпались бусики, иногда там рассыпалось еще что-то. Ничего не выбрасывайте. Вот оставляйте в одной коробочке, а к Новому году у вас будет совершенно интересная такая коллекция для игрушек, которые сделаете сами со своими детьми, внуками, а может быть и просто посидите вот так вот вечерами. И действительно можно говорить о чем угодно и создавать игрушки своими руками, и дарить эти игрушки своим друзьям, потому что такую игрушку, если подарить, она будет очень своеобразной. Это будет память. Конечно. Более того, можно даже сделать не закрытой эту часть, а внутри вложить какую-то записочку. А можно еще что-то придумать такое. Ну, когда есть пистолет такой специальный, да, клеевой, то можно даже и материал другой дать. Можно другое сделать что-то, нечто. Конечно, можно вот. Все что угодно сделать. Это просто один из вариантов ноу-хау самой Лидии Дикой. Из любого материала. Из любых лоскутков, из чего угодно можно сделать.
Почему можно сделать, пардон, из таблеток? У нас у всех блистеры остаются от таблеток. Не, я не знаю, я очень плохо с таблетками дружу, очень плохо лечусь, вы знаете, вообще отвратительный пациент. Меня добить невозможно, потому что невозможно поймать. Вот, и чтобы я лечилась, это надо действительно уже, чтобы совсем стало плохо. А вообще я вам скажу, что мы из таблеток в наше детство, когда, ну погоди, еще смотрели по телевизору, были такие кругленькие таблеточки, мы здесь делали глазки. Да, а Вот, сейчас... туда вставляли такие бусинки черненькие, и когда двигали эту штучку, глазки двигались в разные стороны. Так это было очень весело и замечательно. Вот сейчас можно в такие блистеры от таблеток разрезаются, и туда можно и бусинку любую, и что угодно придумать, и тоже сделать, приклеить. Ну и глазки. картонные коробки тоже не забывайте, потому что картонки тоже очень хороши. Очень Они хороши. легкие, они такие мощные с виду. И их тоже можно использовать на новогодние такие интересные сюрпризы. Очень, очень легко все это делается из втулок от туалетной бумаги. Да, мы, кстати... Делаются, я обязательно принесу, у меня там, по-моему, что-то есть. Это здорово. Ну, да, потому что можно из стаканчиков сделать. Даже из стаканчиков? Да, стаканчики для чая. Мы с для удовольствием кофе. ждем вас на нашем следующем эфире, потому что мы его перед самим Новым годом. Это сейчас у нас еще не закончилась даже наша экспозиция еще на местах. И у нас еще продолжается международный культурологический проект «Осень». Он у нас до последнего дня ноября. И, конечно же, как только будет декабрь, в первых же числах мы вас пригласим на наши прямые эфиры, и у нас они будут постоянно, потому что у нас еще кофейная тема. Да. Вы помните? Да, конечно. Ну как, если я ее, как это сказать? Ожидала. И готовилась к ней. Более того, не только инициировала, но еще собирала желуди, готовила их. Да. Мы всем фейсбуком наблюдали все эти процессы волшебные. То, конечно же, мы ждем, не дождемся уже результативности ожиданий. Да. Вот. Выходите на мою страничку на Facebook, на страничку, конечно, к самой Лидии Дико. Я уверена, что у нее тоже вы найдете очень много полезного и интересного для себя. Вот, у нас на столе не просто так, это жабка, кстати. Я искала бусинки, нашла жабку. Пришла жабка, я говорю, ну что делать? А Лидушка говорит, ну давайте оставляем ее на чаепитие, она будет с нами чай пить. Да, вот, поэтому поэтому мы сейчас вам так приоткрыли небольшую. Вот смотрите, все время был далеко эфир, когда занимались делом. Сейчас, когда закончили, все рассказали, эфир придвинули. Поэтому мы так, как две кубушки вам в эфир. Да. Я, конечно, могу его отодвинуть чуть-чуть назад, потому что сейчас у нас уже будет... Мы уже завершили, да, вот все рукоделие? Да, рукоделие, да. Рукоделие мы завершили, оно у нас тут просто вот так вот стоит для красоты, и жабку сюда мы поставим. Так, Ну, вот как? тяжело немножечко. Оператор у меня сейчас в Исландии, вот, я очень рада за него, но без него очень тяжело, я вам скажу. Ну, во всяком случае, у нас... Не застоимся, не засидимся. Да. Так, не У засиделись нас, в девках. У нас вот такая вот ситуация. Вообще, я вам хочу сказать, что сейчас действительно очень много всего. Заходишь в интернет, мастер-классов очень много. Да. Глаза разбегаются, но с чего-то нужно начинать. Я, конечно, показала не самую легкую историю, потому что можно гораздо легче многое сделать. Очень красиво. Очень красиво, да. очень волшебно. И такие грибочки, я вам скажу, что можно делать их и красного цвета, они будут вообще такие яркими. Это... Я же не стала мухоморой совсем, галлюциногенной. Почему бы нет? Это сейчас такая тема. Вот, да. И, конечно же, что бы вы ни придумали, какого бы цвета вы ни взяли краску, главное – это ваше ощущение праздника. А ощущение праздника, особенно в такое тяжелое время, мы просто обязаны сами создать в своей душе, своей психике и, конечно же, окружающим нас людям
потому что если ты праздник создаешь, и он светится внутри тебя, то рядом с тобой всем светло, хорошо и уютно. И каждый хочет тоже этот праздник внутри себя ощутить. Поэтому мы сегодня с этими чудесными, вот, замечательными волшебными грибочками вам создали настроение, вдохновили вас. И буквально в первых числах декабря ждите нашего чудесного прямого эфира, посвященного именно этой теме. Мы уже будем держать камеру сверху, ручки нашей волшебницы будут перед вами, и вы все это сможете наглядно увидеть и со своими ребятами, детьми, а может быть и друг с другом, с удовольствием воплотить в жизнь. Тем более, что подарки стали стоить очень дорого, а ручной работы они просто заоблачные цены имеют. Подарки, дело не только в том, что есть какая-то цена на подарки. Всегда ценилось то, что человек сделал своими руками. Ценилось то, что он вложил в подарок. Ну да, энергию, эмоции. Потому что не все можно оплатить. Да. Разве нет? Конечно. Я вам скажу, что я очень много лет отдала работе художника-гравера. То есть у меня стаж около 30 лет. Только на должности художника-гравера, на такой вот интересной работе. И подписывая подарки людям, я и сейчас подписываю, конечно, на чашки вы сами не подпишете. Если подпишете, то оно сотрется. Это специальный серебряный диск, который под большими оборотами оставляет следы на гладкой поверхности. И вот остается это такое безвредное для человека, который губами касается и чашки, и руками, безвредная технология. А вообще, если это открытка, для меня всегда было, я всю работу выполняла идеально, но всегда было странно, почему люди не пишут открытки сами. Ведь самое прекрасное это получить открытку, даже каляки-маляки от твоего родного ребенка. Это такое счастье, ты хочешь целовать эти каляки-маляки. И вот всегда мне казалось, что да, может быть, от предприятия, от коллектива создать текст. Кстати, до сих пор это такая мини-реклама. Мы перед Новым годом делаем эту акцию. Пожалуйста, все, кто захотят, вы можете воспользоваться. В нашем арт-пространстве будет и граверные работы, и работы, надписи на подарках до Нового года, буквально до последних дней. По вашему звонку вы сможете использовать этот шанс и эту возможность. Прекрасно. Да, но я все равно рекомендую открыточки писать своими руками. Ваш почерк будет согревать душу того, кого вы любите и кто любит вас прежде всего. Если человек вас любит, то для него важнее вашего почерка, самого корявого. Нет никакого почерка гравера. Ну а все остальное, конечно, это дело мастера. Поэтому мы сейчас завершаем наш чудесный эфир, и буквально скоро мы сейчас же согреем чайник и начнем следующий. И говорить мы будем про Новый год, про интересные чудеса, и, может быть, немножко Лидушка нам расскажет своих чайных волшебных историй. С вами были Лидия Дикая и Риточка Голубова. Хорошо, мои дорогие, хорошо.